Попробовал сдавить стойку, она с шипением сдавливается, родная. И легко идет по сравнению с каявой, даже несравнимо. На каябу надо большое усилие. Беру новый подшипник опорный. 31-764-01. Это фирмы Лимфердер. Вот подшипничек. Беру новый пыльник оригинальный. 6N-041-3175А. Вот такой вот пыльничек. Только при доставке его немножко... Все правится. Деформировался. Пыльник. Одевается вот так вот. Да, все. Отбойники заказал фирмы Фэби 23590, но отбойник-то совсем не такой. Вот родной отбойник, он насколько длиннее, и он целый, он с кольцом усиливающим. Я его и оставлю, эти ставить не буду. Так, вставляю. Гайку оставлю старую, она на 21, а новая на 19. Так, ставлю вот это вот так вот, и все, снимаю. Пружина установлена на место, пыльник, отбойник, все на месте. Сразу смажу резьбу. И иду, вставляю в цапфу. Вот и все. Вставилось. Как видели, легко. Зубило вытащат. Теперь она держится. Смазываю болт. Вставляю и закручиваю. Сразу приготовлю новые болты. По 3 штуки взял, на одну, на другую сторону. N10-12-77-07. Оригинальные болтики. Старые убираю. А эти сразу смазываю. Поднимаю стойку и наживляю.
один болт наживил. Теперь вставляю привод. Привод я смазал. И вставляю шаровую опору. Все, шаровую вставил. Гайки наживляю. Теперь затягиваю сверху. Ставлю болт на место, наживляю. Также на место наживляю суппорт. Затягиваю болты суппорта. Смазываю, наживляю стойку стабилизатора. Ну и ставлю наконечник. На место пружинку. И закручиваю привод. Завершающий штрих. Это мы прикручиваем сверху кронштейн проводки и датчик АБС.
Все. Затянул, затянул, вниз затянул, вверх притянул, ступицу затянул, шаровую затянул, колесо установил. Аналогичным образом меняю со второй стороны тоже стойку. Номер стойки точно такой же, левая, правая, они одинаковые. И после этого уже опускаю автомобиль, сверху собираю жабо. Но это я сейчас после замены второй стойки покажу. Со второй стороны я тоже стойку заменил. Собираю жабо. Болты также поставил новые. Но перед тем, как собирать, сейчас возьму компрессором, продую желобок. Беру половинку. Беру вторую половинку. Защелкиваю скобы. И устанавливаю на место дворники. По старым следам, которые остались на лобовом стекле. Thank you.
и ставлю заглушки. И на этом замену передних стоек я закончил. Всего вам доброго!